Мы сейчас видим Насирова, значит, заявление Насирова осталось без задоволения, то есть Насиров остался на 60 дней и 100 миллионов, либо 100 миллионов залога. Сейчас он разговаривает. Сейчас он разговаривает со своими адвокатами. Но 60 дней теперь он точно проведет непосредственно в СИЗО. Так. Мы сейчас Виталика Шабунина. Не, все, все уже, все, остался. Виталя, вы скажите ваше мнение. Без мин. Все. Слава Богу, да, хоть один министр. Добро.